Сегодня мы покажем, почему не стоит покупать LED-лампы. У нас есть галогеновая фара от Kia Rio 4. Светит она не очень впечатляюще. Теперь устанавливаем всеми любимые LED-лампы. Света немного больше, но нам все равно ничего не видно. Вот это поворот! Теперь пробуем светить новой галогеновой линзой с цоколем H7. Хорошенькая. Гораздо светлее, чем рефлектор, но все еще не то. Далее берем новые светодиодные лампы и ставим их в линзу. Свет опять стал ярче, но его плотность не увеличилась. Я сделал все, что мог. Светодиодные модули Auzum A10. Мы видим плотный пучок света не только в центре, но и по краям. Оу май! Хочешь такой же шикарный свет? Переходи по ссылке в комментариях.